Китайцев есть аналог индийского черного чая, но называется он у них красный именно. Ну, вот так выглядит. Ну, это я покупал на развес. Кстати, спасибо, Рубикон Экспресс прислали мне из Украины китайский чай. Значит, как это? Сейчас покажу, как он выглядит. То есть это тоже ж надо взвесить. Где-то надо где-то мало. Шесть грамм пойдет. Вот, вот, вместе с этим. 8 грамм отлично. И ну, его тоже рекомендуется сначала промыть. Ну как бы типа ты его кипятком промываешь. Вот так вот. Раз, раз. Ну, дракончик его обычно пьет первый. Но ну, я всегда с ним делюсь, если не забываю. Вот, типа, шуб. Ну, Тоже неизвестно, где как он лежал, хранился. Вот, а потом... Оп. Он у них красный называется, потому что, ну, китайцы считают, что цвет заварки ближе к красному. Ну, действительно, после шупуэра, там, где чёр... вот, он черный, как смола. Это... Все, и потом... В общем, 10 секунд и можно пить первую заварку. Но он тоже заваривается несколько раз, там, 5-6 раз пьется, конечно, без лимона. Ну, мне больше нравится, чем индийский черный чай. Автобусные билеты на сайте Рубикон.